радостным и светлым праздником. У нас в Украине по-особенному тоже любят Рождество. У нас в Украине по-особенному начали любить Рождество. И на протяжении многих лет люди в этот вечер собираются с семьей вместе. И продолжение вечера на много дней, в этот вечер семейство собирается заедно.

они не могли быть дома. И в праздничные вечера их семьи были одни дома. И в день на праздниках какие семейства бьяха в кышке. Наша песня следующая говорит о том, что многие из жен оставляли своих детей искали и искали своих наша детей. Наша песня, песня говорит о том, что много ученики напуштаха своих детей и уставка. Они собирали какую-то еду и везли в тюрьму своим мужьям. Утиваха по улице и собираха различные храни, да занесет на свой тимажек в И чтобы вспомнить историю, свою историю, мы должны это помнить. Мы хотим этой песней напомнить и делать. И тази вечер, да се вспомним нашата собствена история и искаме да я споделим и с вас. Потому что не по свою в темные ненасти, в одно лошадь и одно время. Женщины они летели как бы голубки искать своих мужей. Жените, как летя, как Это любовь здесь э, с, э, сравнивается с, любим, с любим, голубиной любовью. И любовь при, э, э, с, э, любовь та же любовь тут сравнивается с любовь голубица. Что она, как голубка, жертвует собой ради того, чтобы навести своего друга. Как голубица жертвует всичко у цели, за то, и посетить э, своя голубь.